Вторая скорость вентилятора, да. Это на розжиг и на автомат. Что значит вот эти режимы? Это розжиг, да? То есть здесь на камине мы можем только до минимума опустить пламя, или оно полностью гаснет? До минимума опустить, потом полностью гаснет. И когда мы нажимаем кнопочку вверх, оно зажигается с нуля. Вверх? Да. Это максимум. Да. Но когда полностью. Видишь, он щелкает. Да, когда полностью погашено пламя. Да. И начинает зажигаться. Вот ты его берешь, убираешь. То есть сейчас. Ребят, Он полностью потух. поехали. Наталью ждем. Ну так вы мне сказали, я составил. Ты же сам пошел на улицу. Правильно, должно было все вопрос там 10 минут. То есть сейчас он полностью погас, нет ни одного фонарика, ничего. Мы вместе едем с Наташей, да? Да. Да. Слушай, я так понял, разговор не состоялся, да? Сереж, здесь видео снимали.